building with these. Uh, we're building constructions where you, um, where it's the explosion stays, stays inside, it's only like comes out there. So you have like a, a safe space, but from the outer yeah. factors do they can they withstand the outer explosions well because you when know in ukraine is a war when if there the is a missile in the missile for example i don't uh, say about the direct uh, nah. uh, launch to, to the station but uh, if the explosion happens somewhere uh, like near near this uh, yeah. storage uh, uh, so will it well, uh, will it uh, Stand and with uh, withstand all this, uh, all these uh, uh, factors. I think the important aspect is this will stay longer than a steel building. <laughs> it's better, better, more, yeah. more uh, reliable than the steel. Yeah, well, you this. need the pressure, then you can calculate it if it stands or it or not. So we calculated it for the different pressures. It's armed concrete with a steel? Yeah, yeah, yeah. yeah, yeah, yeah. Armed. Totally on. And it's 20 think, Если выдержит э, такая конструкция, попадание рядом или близко, то есть это 20 сантиметров железобетона, это лучше, чем металл, стойка контейнера, потому что ее разорвет, конечно, любой ближайший, там, э, взрывная волна или осколки посечь могут. Конечно, 20 сантиметров железобетона, стенки, это более надежно, гораздо, я думаю, чем э, конструкции из металла. Ну, тем более они прикопаны. Еще Там сверху, лес... если лес положить, землей присыпать, оставить технический вход, то, конечно, будет жить. Под землей вообще прикольно. Выкопал сверху забетонировал, и как бы надежность в разы увеличивается. Да. Да. Но. Но, эта компания занимается, как я понимаю, исключительно изготовлением вот этих вот да. железобетонных конструкций. Специальные, они там специальные есть системы, у них пожаротушения, охранные от выбросов вредной воды после пожаротушения, mm -hmm. потому что если вода затапливает аккумуляторы, она потом становится очень токсичной. Ее просто сбрасывать по европейским нормам, сбрасывать в грунт, это преступление. Поэтому такие решения здесь интересны, важны в плане экологии, безопасности, ну и сохранения грунтов. И также есть еще против внутренних взрывов, если случается взрыв аккумуляторный, он не разносит всю там ее в щепки снаружи, а выходит сверху вот этот, сверху защитный такой клапан. То есть туда направляется все специальным образом. Ну как бы взрыв. понятно, внутри батарея пострадает, скорее всего, но потом это, по крайней мере, не повредит окружающим. Интересно, да, актуальное, актуальное для наших реалий решение.